Este te Radiusa veto miru, este te Gil veto mire, este te bil kagrani but, na dushni bogo, значит, это битва Египет. И многие из нас говорят, очень ужасный Египет. И у всех ужасный мир. Но когда ты приходишь к Богу, давайте посмотрим, что случилось с Авраамом, когда он оставил Египет. Библия 1 стих говорит, и поднялся Авраам из Египта, сам, и жена его, и все, что у него было, и Лот с ним на юг. И был Авраам очень богат, скотом, и серебром, и золотом. Когда Бог тебя вывел из мира сего, Он вывел тебя, не чтобы тебя делать ужасным, не чтобы твоя жизнь стала тяжелее. Бог тебя призвал с благословением. Бог тебя призвал, чтобы тебя благословить. Бог тебя не призвал, чтобы ты потом стал хуже жить. Земля обетованной с Богом в миру. Это невозможно. Ты не можешь прийти к Богу и не почувствовать изменения. Библия говорит, после того, как Авраам покинул Египет, что он стал богат золотом, серебром и скотом. Бог тебя призвал, чтобы тебя дать жизнь с избытком. От Иоанна 10:10 нам говорит, ибо я пришел, чтобы вор приходит, чтобы убить, украсть, убить и погубить. Но я пришел, дорогой мой, если Иисус пришел в твою жизнь, у него есть цель, почему он пришел. Он пришел не просто, чтобы занять твое место. Он пришел не чтобы спорить с тобой, кто Господь из нас двух. Он пришел в твою жизнь с определенной задачей и с определенной целью. Поэтому если ты еще живешь, и ты еще живешь в каком-то смутении, ты еще живешь в какой-то неразберихе, ты еще живешь в каком-то сомнении, ты еще живешь без какого-то определенности, ты еще не уверен, что с тобой происходит. Я хочу тебе сказать слова Иисуса Христа. От Иоанна 10:10. Он говорит, дьявол только дьявол приходит, чтобы украсть. Когда дьявол приходит в твою семью, все становится меньше. Почему? Потому что он украдет потихонечку. Когда дьявол приходит в твою жизнь с наркотики, вся твоя жизнь становится начнет деградироваться. Все ниже и ниже. Это дьявол. Это то, что он делает. Когда алкоголь приходит в твою жизнь, твоя жизнь начинает деградироваться. Это то, что дьявол делает. Библия говорит, и чтобы убить и погубить. Но Бог говорит, что он не дьявол. Аллилуйя. Есть разница между дьяволом и Иисусом Христом. Когда Иисус приходит в твою жизнь, у него есть определенные цели и задачи. Он говорит, но я пришел. Моя цель и задача отличается от цели и задачи сатаны. Я пришел, чтобы ты имел жизнь. Чтобы ты имел жизнь. Если ты раньше не знаешь, что такое жизнь, когда Иисус приходит в твою жизнь, держись крепко за Иисусом. И говорит, Иисус, твое слово говорит, ты пришел, чтобы я имел жизнь. Теперь я хочу знать на самом деле, по-настоящему, что это за жизнь, что такое за жизнь. Я не знаю, что это за жизнь. Научи меня жить, научи меня знать смысл жизни. Ибо ты сказал, я пришел, чтобы вы имели жизнь. И имели ее с избытком. Господь, я не живу жизнь с избытком пока. Я хожу с тобою. Я держу тебя. Я не изменяю тебя. Я не имею одна нога в миру, одна нога в церкви. Я в церкви. Я служу тебе в святости. Я служу тебе в повиновении. Я работаю для тебя в церкви. Поэтому, Господи, держи моя жизнь с избытком. Ты сказал, ты обязан исполнять.
Это не я сказал. Я тебе, Господь, не составил делать это обещание. Но если ты уже обещал, Господь, исполни это в моей жизни. Я вижу, как ты исполняешь это обетование в жизни других, и в моей жизни также. Я тебя прошу, Господи, Бог мой. О, я живу с тобою. Ты пришел в мою жизнь. Дай мне жизнь. Жизнь по-настоящему. Не просто существование. К сожалению, очень многие люди думают, что они живут, но они вовсе не живут. Хотя они в машине, большой машине. Хотя у них есть фабрика или у них есть киоск. У них есть свои предприятия или завод. Я не знаю, что у них есть. У них есть квартира, у них есть дети. Но они не живут. Они живут жизнь с пустоты. Нету ничего ценного там нету. Они живут как животные. Они только кушают и спят и работают. Но Бог тебя не создал для такого. Это не есть жизнь, это есть существование. Но ты не должен только сухо так существовать. Ты должен жить с недром. Ты должен жить жизнь с маслом. Ты должен жить жизнь, которая благословляет других. Ты должен жить так, чтобы другие имели радость от того, что ты живешь. Ты должен жить так, чтобы люди вспоминали о тебе и радовались. So, слава Богу, что есть такой человек, как это. Твоя жизнь. Твоя жизнь не должна принести людям огорчение. Твоя жизнь не должна расстраивать людей. Твоя жизнь должна быть полна побед, должна быть полна благословения, полна милости к другим. Пускай люди смотрят на тебя и сказали: о Боже, я благодарю тебя за этого человека. Вот поэтому ты живешь. Вот для чего Бог тебя избрал. И Библия говорит, ты не просто будешь иметь жизнь, ты будешь иметь жизнь с избытком. Дорогой мой, есть избыток с Богом. Не думай, не бойся, что у него закончится там запас. Не заканчивается. У него вечная текущая вода. Вечная текущая река. Поэтому не бойся войти в эту реку. Не бойся просить у него все то, что тебе надо. Не думай, что я уже просил вчера. Я не хочу надоедать ему. Ты не можешь его надоедать. Проси. Это он сказал. Я хочу тебе дать жизнь. Не просто жизнь, но жизнь с избытком. Если у тебя еще избытка нету в деле, бизнесе, если у тебя еще избытка нету в семье, избытка радости, избытка мира, избытка благословения, начни просить за избытка. Он тебя призвал ради этого. Аминь. Бог это доказал в жизни Авраама. Но я должен вам сказать, если мы хотим иметь благословение Авраама, заметьте себе это обязательно. Мы должны иметь послушание Авраама. Очень многие проповедников сегодня, которые учат: о, медите семьи Авраама. Ты можешь иметь благословение Авраама, но они забили. Авраам был послушен. Ты не должен забить это. Иметь послушание Авраама. Тогда ты увидишь полноту благословения Авраама. Во имя Иисуса. Но это не тема моей проповеди сегодня. Это всего лишь видение. Аллилуйя. Но сегодня я проповедую о другом. Я вену ищу о другом. Аллилуйя. О другой теме. Сегодня я хочу проповедовать на тему «Научись быть старым». Если ты еще не написал, напиши. Научись быть старым. Ты должен учиться быть старым. Быть старым. Не первый, а старым. Очень многие рвутся вперед. Очень многие хотят только быть впереди. Но Бог хочет, чтобы ты научился быть вторым. Я не знаю, почему Бог мне дал такую проповедь. Но это интересно. Аллилуйя. Аллилуйя. Есть в нашей жизни, я уверен, что есть, если нет будет, моменты, когда нам приходится в том или иной мере принимать решения. Наша жизнь полна всяких решений.
И одна из этих решений, которые мы должны будем принимать, это решение уступать мне или упорствовать. Уступать мне другому или оттолкнуть другого. Здесь вы можете отдать вашего ребенка в детское служение. Аллилуйя. Но сегодня Бог хочет учить нас, как повторим неправильно. Сегодня Господь хочет учить нас, как уступать другим, а не тебя толкать вперед. Сегодня Господь хочет, чтобы мы научились, как смирять себя и поднимать других людей. Аллилуйя. Я вам расскажу, что здесь случилось. Мы читали это место Писания. Я так думаю, что не все поняли, что мы там читали. Когда Авраам вышел из Египта, скажите мне, пожалуйста, когда Бог призвал Авраама, кого он еще призвал? Он призвал только Авраама или он призвал его с кем-то еще? А? Что? Всем? Одного. Библия говорит, чтобы он ушел отсюда одного. Бог призвал его одного. Точно таким же образом, слушайте сюда, когда Бог тебя призвал, Он тебя призвал не с женой, я тебе скажу. Он тебя призвал не с мужем. Каждый престанет перед судилищем Бога. Ты будешь ответить сам по себе, что ты сделал с призванием Бога. День суда. Ты скажешь, что, но Господь, я не пришел, потому что мой муж отказывался. Я тебя не призвал с мужем, я тебя призвал одного. И таким же образом, но это ты уже идешь обратно и собираешь твоих дорогих тебе людей. Это ты уже возвращаешься обратно, ты собираешь с собой своих детей, ты собираешь с собой своих мужей, ты собираешь с собой своих жен и так далее. Но Бог оригинально тебя призвал одного. Если ты отказывался от этого призвания, ты отказывался лично от вечности. И ты будешь ответить за это. Поэтому Бог призвал только Авраама. Но Авраам, будучи как мы с вами, имея сострадание к своим близким и любовь к своим родственникам, он решил уйти из своего родства ни одним. Он ушел со своей женой. Кто-нибудь слышит меня сегодня? Он собрал с собой жену, и не просто жену, он собрал с собой еще своего племенника. И этого племенника зовут Лот. То есть точно как ты. Когда ты пришел к Богу, ты помнишь? Ты пошел мужу рассказывал. Но, к сожалению, конечно, не всегда они тебя понимают. Но слава Богу, что Аврааму удалось убедить двух. Жену и Лота. И он собрал их с собой. И вы видите, заметьте себе это, за благословением всегда идет, hello, девушки, сюда следует. За благословением всегда, за послушанием всегда идет благословение. Если ты послушен Господу, если ты слушаешься Слову Богу, где-то, я не хочу знать, в какой ситуации ты находишься, ты получишь за это обильное благословение. Вот, какое благословение следовало за Аврааму, за то, что он послушал Господу. Библия говорит, и бил Авраам, второй стих, очень богат, скотом и серебром и золотом. И продолжал он переходить. Так, и я хочу, чтобы вы посмотрели 5-6 стихи. И у Лота, который ходил с Авраамом, также был мелкий и крупный скот и шатры. Теперь Библия говорит, что Авраам, потому что он послушал за Господу, был очень богат. Но когда Авраам ушел, он собрал с собой, кого я сказал, жену и Лота, да? Библия говорит, потому что последовал за ним Лот. Бог также благословил Лота. И у Лота были богатства, очень много богатства. Но теперь, благодаря кому Лот стал богатым? Скажите мне, пожалуйста. А? Это Бог благословил Лота. Но благодаря кому?
благодаря Аврааму Лот стал богат. Потому что если бы Авраам его не собрал оттуда, он бы там жил и остался в нищете, и в бедствии, и в бедноте, и во всем что угодно. Но потому что Авраам его собрал с собой, Авраам стал богаче. И Бог не оставил также и Лота. Теперь мы подходим к своей теме. Теперь обратите внимание, пожалуйста, на 7 по 9 стихи. Или давайте с 6 стиха. И непоместительна была земля для них. Непоместительна была земля для них, чтобы жить вместе, ибо имущество их. Скажите все имущество. Что это значит? Богатство. Богатство. Это значит богатство. Амин. И потому что ибо богатство их было так велико, что они не могли жить вместе. Теперь 7 стих. И был спор. Дорогие мои, там, где есть любовь к деньгам, или к материальным вещам, там всегда есть спор. Спасибо тебе большое, братья. Там, где есть любовь к деньгам и к материальным ценностям, там всегда есть что? Спор, разногласие и тяжба, и всякие проблемы. Я говорю, там, где есть что? Я не говорю, там, где есть деньги. Вы должны меня слышать. Правильно? Там, где есть любовь к деньгам. Ты можешь не иметь копейки, но иметь любовь к деньгам. Вы не думаете, что очень много таких людей, у них нет ничего. На самом деле, верьте, чтобы я вам сказал истину. Очень мало людей на Украине сегодня, у кого есть деньги. Но они кричат громче, чем японцы и американцы. Но деньги сами по себе не страшны, они не вредны, но любовь к ним. Это то, что воспроизводит спор. Видите, люди убивают друг друга и так далее. Не потому что у них есть деньги, а потому что у них есть сердце их. Вкладено в эти деньги. Бог благословит также Авраама, Бог благословляет нас, и Бог будет вас благословить, если вы будете верны Ему. По любому. Ты служи Господу нисколько лет, то видишь, что ты даже захочется уйти от Божьего благословения, но тебе не удастся. Это благословение тебя перекроет. Аллилуйя. Поэтому неплохо, и деньги и имущество само по себе неплохо. Потому что это Бог дает. Но любовь нет. Это то, что плохо. У тебя должна быть любовь не к деньгам, но к Богу. Амин. Но когда это наоборот, тогда проблема. Вот такая проблема, короче, возник здесь. 7 стих говорит, и был спор между пастухами скота Авраама, мова, и между пастухами скота Лотова. И Хананеи и фаризеи жили тогда в той земле. И сказал Авраам Лоту. Заметьте себе это 8 стих. И сказал Авраам Лоту, да не будет раздора между мною и тобою. Gentlemen. Да не будет раздора между тобою и мною. И между пастухами моими и пастухами твоими. Ибо мы родственники. Теперь, нельзя ли земля перед тобой? Он предлагает кому? Лоту. Нельзя ли земля перед тобой? Аделись ждет меня. Если ты налево, то я пойду направо. А если ты пойдешь направо, то я налево. Авраам сделал шаг. Теперь, если вы из восточной страны или восточного региона, вы убедились в том, что восточные люди имеют уважение к старшим людям. Правда? Женщины почитают мужей,
Молодые почитают старших людей. Это порядок, не просто сегодня, это был давняя история. И тогда тоже. То есть по правде и по традиции, и по обычаю, и по культуре, то, что Авраам сделал, это не правило, это скорее исключение из правила. И я думаю, что и Авраам должен быть ждать соответственного жеста. Это жест, это тоже по-русски, да? Соответственного жеста от Лота. То есть Лот должен бы сказать: о, дядя, спасибо тебе большое. Видишь, все то, что у меня есть, это благодаря тебе. Если бы ты меня не взял с собой, у меня бы ничего не было. Но слава тебе, слава Богу, что ты меня взял с собой. И поэтому у меня все это богатство есть. Я же тебя прошу. Ты мой старший брат. У нас даже в культуре это неприятно. Поэтому ты выбери себе сначала. А то, что ты мне дашь, я возьму. И то, что останется, я возьму. Это должна быть правильная реакция кого? Лота. Но Лот так не поступил. 10 стих. Лот возвел очи свои и увидел всю окрестность иудейскую, что она прежде, нежели истребил Господь Содом и Гоморру, вся до сих пор орошалась водой. Вся земля Содом и Гоморра орошалась водой, как сад Господа, как земля египетская. И избрал себя Лот всю окрестность иудейскую. И двинулся Лот к востоку, и отделились они друг от друга. Что сделал Лот? Он воспользовался возможностью. И выбрал, он посмотрел очень хорошо, он пастух, он специалист в том, чтобы выбрать пажити для скота. И он выбрал всю самую лучшую. Он взял всю окрестность. Если бы я или вы были Авраам, вы бы сказали: Боже мой, он все собирает. Ой, Господи. Я жалею, что я тебя послушал. Я жалею, что я хочу поступать по-житомирски. Я жалею, что я хочу послушаться Слову Божьему. Он же все собрал. Но Авраам не плакал. Я вам скажу почему. Давайте откроем Иаков 4:6. Иаков 4:6. То, что сделал Авраам, он смирил себя. Он смирил себя, и он решил занять какое место? Он решил занять второе место. Тот, кто занимает второе место, по Слову Божьему, есть благословение для того человека. Давайте будем читать от послания Иакова 4:6. Но тем Божию дает благодать, поэтому и сказано: Бог гордым противится, а смиренным дает благодать. Для Авраама это большая и огромное смирение понадобилось. Чтобы убить себя практически, чтобы себя посадить и говорить: хорошо, пускай он соберет все. Чтобы не плакать, не рыдать, не осуждать себя, но говорить: о, Господи, я благодарю Тебя. Ради мира, ради покоя, ради того, чтобы я не поступил Твой закон, ради того, чтобы я не нарушил Твое слово, я смиряю себя. Он стал беднее, может быть, ему стало хуже, может быть, потому что негде уже пасить свой овец, своего скота. Но он говорит: слава Господу. Он решил поменять местами. Он старший брат. Он должен быть самым богатым. Теперь он дает все то, что ему принадлежит по праву своему
младшему брату. Почему он отдал? Потому что это рвался туда. Дорогой мой, если ты видишь, что ты на одном месте, ты на какое-то место, и кто-то рвется туда, уступите ему, пускай он возьмет. Пускай берет. Займите второе место. Я вижу это вновь и вновь. В моей жизни, в жизни других, я видел это много-много раз. Когда я не борюсь за место, никогда. И я же вам сказал, что это не то, что Иисус учил от тебя. Не борись за твое место. Не, что это мое место. Я пастор здесь, я пастор. Кто-то должен меня признать. Здесь я такой главный, я господин. Если ты главный, Господь даст тебе подтверждающий авторитет. Господь доносит до других, что ты главный. То есть даже не надо тебе сказать, что никому, что ты главный. Ты будешь жить, а не будешь жить. Без слова от тебя люди будут видеть разницу. Люди увидят разницу. Амин. Ты можешь обманывать немногих людей некоторое время. Но ты не можешь обманывать всех людей все время. Ты даже можешь обмануть всех людей какое-то время. Но ты не можешь обмануть всех людей все время. Ты не понял? Хорошо. Но больше того, у Авраама было знание Слова Божьего. Слушайте сюда, пожалуйста, во имя Иисуса. Авраам знает, что смиренному, уступающему другому, смиренному, Бог знает, Авраам знает, что Бог дает, что? Благодать. Дорогой мой, как ты можешь получить благодать от благодати? Аминь. Благодать на благодать. Божья благодать. Это быть больше смиренным. Если ты хочешь получить повышение у Бога, духовные вещи, и в лица Бога, стань больше и больше смиренным. И одно из качеств смирения – это то, чтобы не бороться за места. Представляете себе положение, поставьте себе на положение Авраама. Вы кого-то воспитывали. Ради благодаря вам он спасся. Вы его вот такого возраста нянчили. Можно так сказать. И он вырос до вашего статуса. И теперь он начинает вас притеснить. Вроде бы у вас теперь уже есть законное право, чтобы его, это самое, чтобы ему дать. Но наоборот, ты должен делать. Хотя это ты его понял. Хотя это ты его понял до того места. Но если он начинает тебя притеснять, скажи, Господи, я смирюсь себе. То, что ты это сделал, ты не потерял ничего, брат мой. Ты ничего не потерял. Ты все выиграл. Я вам докажу почему. Потому что, во-первых, вы от Бога получили от человека получили бесчестие. От человека вы получили потерпение, поражение, вы получили, что с тобой, ты глупость или что ли? Ты такой тупой, ты такой темный? Но от Бога. Бог говорит, смиренному даю благодать. И у Бога ты получаешь не отвержение, ты получаешь не ругание, ты получаешь благодать на благодать. Теперь, видите, то, что Бог всегда дает, это не сразу видно. Обычно. Кто-нибудь здесь? Сразу ничего не видно. Люди думают, что ты ничего не получил. Но со временем. Это все проявится. Вы увидите концовку этой истории. Но давайте сначала посмотрим еще одну причину, почему Авраам так поступил.
Perva Corinthiana. Șestu glavu. Perva Corinthiana 6. Hallelujah. Кто нибудь понимает мою проповедь сегодня? 7 и 12 стихи. 6 и 12 стихи. Или 7 и 12 стихи. 7 и 12. Не по 12, но и 12 стихи. 6 глава. 7 стих. И то уже весьма унизительно для вас. Здесь? Это весьма унизительно для вас. Дорогой мой, если кто-то пытается собрать у тебя мужа, и ты начинаешь горячую воду наливать на этого человека, или что женщины делают там? Напоминайте мне. Или что они бросают, Я слышал об очень многих вещах. Дарит, по щекам и так далее. Вам не надо все это делать. Пускай Бог порой называет. Если кто-то постарается брать вашего мужа, ты говоришь, что это унизительно для вас, чтобы вы начали все, разорвать одежды и такие вещи. Это унизительно. Это унизительно для вас. Что вы имеете тяжбу между собой. Вам надо иметь тяжбу. Для чего бы вам лучше не оставаться обиженными? Здесь? Для чего бы вам лучше не оставаться обиженными? Как это Бог может так советовать человека, чтобы он лучше оставаться обиженным? Я больше не приду в вашу церковь. Я хотите изменять для дурака? Как это я останусь обиженным? Нет, у меня все еще есть сила. У меня все еще есть голова. У меня все еще есть гордость. У меня еще не все потеряно. У меня все еще кое-что остается. Оставаться обиженным. Разве вы не представляете себе, как он меня обидел? Ну что? Иисус обидел. Он не согрешил никогда. Никогда никого не обидел. Но на него плюнули, его били, его топтали, его ударили, его сделали голым, его распяли. Это было очень унизительно для сына Бога. Но в конечном итоге Филиппийцам 2, 6, 9 нам говорит, посему Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени. Почему Бог превознес его? Потому что он пострадал, он потерпел все эти унижения и смирил себя. Теперь на свете сегодня нету все существующие имен на свете. Нету имени, которые выше, более значительные, более известны, чем имена Иисуса Христа. Нету. Вы можете собрать всю популярность, которая каждое имя берет с собой. Вы можете брать Александра Македонского, вы можете брать Сократа, вы можете брать, все философов, все людей, которые, великие людей, которые жили, вы можете брать Аполлон, вы можете брать Ленина, вы можете брать Вашингтона, вы можете брать Lincoln, все люди собрать все их популярность, вы можете брать Буду, вы можете брать Магомед, вы можете брать все самое известное имя. По всей земле это имя Иисус Христос. Теперь, почему Бог ему дал такое имя? Потому что свое время он смирил себя, потерпел все, остался обиженным. И поэтому Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени. Теперь, Библия здесь говорит, 7 стих, который мы читаем, для чего бы вам лучше не оставаться обиженным?
для чего бы вам лучше не терпеть лишения. Лишение, которое вы терпите, это временное будет. Обиженным, вы оставаетесь обиженным только временно. Почему? Откуда я знаю? Потому что смиренным Бог даст благодать. Пускай тебе будет плохо временно сейчас. Пускай ты будешь обиденным прямо сейчас, временно. Пускай ты будешь, лишенным какое-то время. Но за твое смирение ты не пройдешь ненагражденным. Бог даст тебе благодать. Бог даст тебе благодать. Бог даст благодать смиренным. Это то, что Авраам понимал. И поэтому он решил лучше потерпеть. Это скоро потерпеть это лишение. Теперь давайте будем смотреть 12 стих. Все мне позволительно, но не все полезно. Все мне позволительно, но ничто не должно овладеть мною. Кто-нибудь здесь? Поэтому, знаете, когда я был в миру, я уже понял этот принцип. Я не читал Библию, я никогда не видел это написание. Поэтому я не курил, я не пил, я не делал эти вещи. Вы знаете почему? Потому что они обладают тебе. Я знаю, что я не свободен буду. Если было время, когда я любил смотреть телевизор. Свою руку впереди, Иванка. Было время, когда я любил смотреть телевизор. Я прихожу домой и... Было время тоже, когда я любил читать художественные... не художественные литературы, такие дешевые литературы. Джеймс Адли Чейз, детективные романы. И потом я обнаружил, что если я что-то делаю, если я еще не смотрю телевизор, или еще не читал эти книги, что-то со мной не в порядке. Тогда я начал заметить, неужели я уже зависимый от этих вещей? Вроде бы они хорошие, вроде бы неплохие вещи. Но я видел, что здесь нечто не хватает. Я не получал полную жизнь. Тогда я пришел домой однажды, я говорю, Господь, я уже был верующий. Я не буду смотреть телевизор больше. На месяц, или на 2 месяца, я не буду включить телевизор. Почему? Потому что я не хочу, чтобы телевизор обладал мной. По такой же принцип я не пил, даже будучи неверующим. По такой же принцип я не курил, потому что тогда получается, что я уже зависим от простой сигарет. Получается о том, что водка уже мне диктует условия. Ты должен мне пить, а потом тебе будет плохо. Значит, я уже не я. Вот, то есть все мне позволительно. И не просто эти вещи, эти привычки. Есть очень многие вещи, маленькие вещи в вашей жизни, которые владеют вас. Я знаю, что поэтому моя жена тоже, по этому принципу моя жена тоже живет. Она не всегда накрашивает себя косметикой. Потому что есть некоторые, если они не накрашены, они не могут выйти даже на улицу. Они рабы косметики. Но все позволительно. Это неплохо, это ничего страшного там, но ты не должен быть рабом своей пищи, то, что ты принимаешь. Ты не должен быть рабом ничего. Ты человек. Ты должен диктовать условия остановки. Все мне позволительно, но все не все полезно. Все, очень многие люди, я общаюсь с людьми, я хочу любить всех. Но я замечаю, что иногда, когда я слишком часто общаюсь с кем-то, я начинаю его любить, чем другого человека. Я тут останавливаю. Я хочу любить все одинаково. Я начинаю любить кого-то. Но общаться с другим человеком еще. Почему? Потому что я не хочу быть рабом своего чувства.
Я хочу быть лучше рабом одного человека, Иисуса, и все. Точно так же ты можешь быть рабом кефиром или молоком. Тембуле сала. Это еще быстрее. Есть некоторые люди, если они кушают, если ты не поставишь там черный хлеб, они еще ничего не кушали. Даже если они закончили весь стол. Обязательно черный хлеб должен быть там. Значит, ты стал рабом черного хлеба. Но здесь Библия говорит, все, это неплохо, это нормально. Все не позволительно, но не все полезно. Есть более полезные вещи, которым ты должен служить, чем эти вещи. Ты можешь быть не лучше, иметь зависимость от Слова Божьего. Что если я не буду читать Слово, один день, чтобы мне стало плохо. Да, это мне лучше. Я тогда лучше подойду туда, буду читать. Но не телевизор же. Не лучше стать лучше рабом привычки молиться. Чтобы когда я не молюсь, не плохо. Да, но не положение же. Не власть же. Не достоинство же. Не эгоизм же. И не личное повышение. Но быть зависимым только от одного человека. Поэтому все другие вещи позволительно. Я могу их делать временами, но я никогда не буду зависимым. Все мне позволительно, и еще второе тоже говорит, но не все полезно. И ничто не должно обладать мною. Ничто. Ничто. Давайте с тем скажем. Ничто не должно обладать мною. То я принадлежу Господу. Мое тело есть его храм. Только он должен обладать мною. Все остальные вещи не позволительно. Но если они не полезны, я отказываю от них. Это то, что Авраам сказал самому себе. Он уже привык быть старшим. Он уже привык быть на первом месте. Он уже привык, быть почитаемым богатым. Но когда речь идет о том, что вместо чтобы он спорит с кем-то, вместо чтобы он начал добивать свое, он лучше скажет, хорошо, пускай. Слава Богу, аллилуйя. Пускай будет. И очень многие лидеры, особенно как пастор, другие лидеры, то вы можете быть искушаемы таким же образом, или лидеры в домашней группе, или служения. Ты привык, что люди тебя уважают, люди тебя... И один какой-то наглый приходит и говорит, привет, Сандей. Если ты такой человек, который раб своего чувства, ты будешь говорить, чего ты меня ударишь. Если ты не зависим от своей репутации, ты не раб своего эго. Ты говоришь, слава тебе, Господи. Ты обнимаешь этого человека, ты любишь его точно так, как ты любишь того, кто тебя почитает. Бог хочет, чтобы ты был таким. Чтобы твое сердце, чтобы ты был хороший. Чтобы ты был абсолютным, чтобы ты был простым, как Иисус. Чтобы ты любил всех. Чтобы ты благословил всех. Чтобы ты не был связан с житейскими делами. Кто-то тебя уважает, аллилуйя, ты благословляешь его. Кто-то тебя пренебрегает, не уважает, аллилуйя, ты его тоже благословляешь, но ты идешь дальше. Никто этим тебя не держит. Ты идешь, да, ты любишь его, ты не ненавидишь его, потому что он тебя ругает. Нет, идет, слава тебе, Господи. Я пою, может быть, группе проставления, особенно это часто бывает. Я веду песни, я лидер или я заместитель. Не все равно. Великие люди не ищут места, не добивают тебе. Великие люди, они живут там. Наверху. Я имею в виду великие физические, я имею в виду люди достоинства. Они не обращают внимания на то, что люди меня ругают, и я тоже буду ругать обратно. Нет, они там живут. Они никогда не пускаются туда вниз. Они не пускаются туда вниз. Они живут вот там. Я лучше буду там жить.
И очень многие люди живут только чтобы угодить своих друзей и товарищей. Они не могут жить там, наверху. Потому что другие друзья предлагают им попить чуть-чуть, или покурить, или ходить куда-то. Они говорят, ну, ради друзей, что они подумают обо мне. Эти люди низкие люди. Они всегда будут там внизу. Но люди высокого звания, люди высокого уровня, люди высокого внутреннего человека, люди достоинства, люди власти, люди, которые имеют власть и авторитет в духовном мире, они не пускают из своих положений вверх, они только идут вверх. Если мои друзья не хотят делать, не уважать мои чувства, тогда почему я обязан уважать их греховные чувства? Я не обязан, тем более уважать греховные чувства. Они должны поменяться, я не должен пускаться к ним. Они должны поменяться к ним. Если бы Авраам начал спорить с Лотом, а ты у него право, это значит, он пускается вниз. Он пускается. Но он не маленький человек, он не низкий человек, он высокий человек. Он лучше останется там и потеряет все эти временные благословения. Но там останется место чести, место достоинства. Аминь. И давайте посмотрим дальше, что потом произошло. Давайте посмотрим, так, 10-11 стихи. Уже читали это, да? Так, 10-11 стихи, давайте прочтем. Лот возвел очи свои и увидел всю окрестность иудейскую, что она прежде неужели истребил Господь Содом и Гоморру, вся до Сигора орошалась водою, как сад Господень, вся земля египетская, и избрал себе Лот всю окрестность иудейскую, и двинулся Лот к востоку, и отделились они друг от друга. Теперь заметьте себя 10 стих. Библия здесь говорит, Лот возвел очи свои. Очень многие люди живут и полагаются на то, что они видят. Они полагаются на уши свои. И все решения их жизни, которые они принимают только судья по тому, что они могут видеть сейчас. Если бы и Авраам хотел выбрать и принять решение потому что он видит сейчас, он бы раздражался, он бы боролся со своим братом, потому что он видит, что он теряет все. Но Авраам не двигался, потому что он видит. Дорогой мой, Библия говорит, плоское помышление — суть смерти. Но помышление духовное, это Римлянам 8 глава, но помышление духовное — суть жизни вечной. Здесь лучше принимай решение, повседневное решение твоей жизни, не тем то, что ты видишь, что есть, не тем то, что скажет, что скажет, что подумает, не тем, что ты видишь. Лучше принимай твои повседневные решения на то, что Господь думает, что Слово говорит об этом. Это есть помышление не плоское, а помышление духовное. Помышление плоское, она вредна, она не просто вредна, она, давайте откроем одно место Писания. 2 Коринфянам 4. 2 Коринфянам 4, 18. 2 Коринфянам 4, 18. 4, 18. Когда мы смотрим не на видимое, но на невидимое, ибо видимое временно, а невидимое вечно. Давайте я вам скажу. Если ты женился или выходишь замуж, и твое решение было связано с тем, что ты видишь, Библия говорит, ибо видимое временное. Поэтому я тебе на основании Слова Божьего могу гарантировать, что это брак
не будет вечным, не будет долгосрочным. Если ты построишь твой бизнес на то, что ты видишь только, на видимое, этот бизнес рано или поздно рушится. Если ты построишь свою жизнь на то, что ты видишь, твоего успеха будет маленького, будет мало, будет незначительно, будет кратковременное. Почему? Потому что Слово Божье говорит, ибо мы смотрим не на видимое, но на невидимое. Строй свою жизнь. Не на то, что ты видишь сейчас. Строй свою жизнь. На то, что ты не можешь видеть. Но на то, что сердце твое подсказывает тебе, что это правильно. Это правильно. Это есть то, что правильно. Смотри на свою жизнь не на сегодня. Строй свою жизнь на завтра. Ибо все невидимое, все видимое, оно временно. Я вам скажу, Лот свое решение обосновывал на чего? На Раша. Библия говорит, что он поднял очи свои и видел. Он забыл, что духовные люди смотрят и принимают решение не потому, что их очи видят, а потому, что они не могут видеть, но которые они не в сердце, что правильно. Теперь, потому что Лот поднял свои очи и видел эту богатую землю, поэтому он принял свое решение, и на основании этого я вам скажу, даже если бы здесь не написано, но я вам покажу, потому что написано. Я бы вам сказал, что все равно это благословение, которое приобрел Лот, она временная, она закончится. Он все скоро потеряет, вы увидите. Он скоро потеряет все. Сожаление. Представляете себе, если бы Авраам уже боролся, если бы Авраам уже боролся и уже выиграл это место, все видимое, временное. Но невидимое, когда вы смотрите Божьими глазами и получаете больше, чем то можно сказать. Давайте посмотрим Лот, жизнь Лота. Что произошло потом? Он же принял решение по-видимому, потому что он видел. Давайте посмотрим результат. Так. По-моему, другая глава, 19 глава. 19 глава, 22 по 29 стихи. 19 глава, 22 по 29 стихи. Давайте будем читать. 19. Это в их жизни. Посмотрим, что случилось попозже. Теперь ангел пришел к Лоту и сказал ему, поспешай, спасайся оттуда. Ибо я не могу сделать дела, доколе ты не придешь туда. Потому и назван сей город Сидон. Солнце зашло над землей, и Лот пришел в Сидон. И пролил Господь на Сидом и Гоморру. Это есть то место, которое он выбрал. Hello? Господь пролил на то место, которое он принял, которое было богато. Было очень много богато. Дождем серу. И огонь от Господа с неба. И не справил города сил. И всю окрестность сил. И все жители городов сил. И произрастение земли. Жена Лотова оглянулась назад его и стала соляним столпом. Я вам расскажу, что случилось. Что случилось? Грех, потому вы видите, что когда мы читали эту 13 главу, в 13 стихе написано, что жители Содомские были злые и весьма грешны перед Господом. Туда, куда Лот перешел. Из-за грехов этих людей, из-за их злых дел, Бог решил истребить их. И Бог послал огонь с неба и уничтожал всю землю и окрестности, включая все скота Лота.
И поэтому его жена оглянула назад, потому что она не могла себе представить это. Что все богатства, за которые они работали всю жизнь, что они за ночь должны все потерять. Почему они все это потеряли? Потому что все видимое. Что? Все видимое временно. Все видимо временно. Все видимо временно. Все видимо временно. Рано или поздно это разрушится. Это закончится. Это разрушится и уничтожение будет. Советский Союз был построен на видимой теории человеческого теории создания. Но другие государства были построены на Бога, которого не видим. Мы не видим Бога, правда? А они говорят, нет. Первичное, что они говорят, материя первичная, то есть видимое первичное. Поэтому мы будем строить общество на материи, на видимое. Все видимое, временно. Прошло 70 лет, материя уже нет. Это пример. Все видимое. Если ты строишь свою жизнь только на видимое, все. Тупак или как это? Тупик скоро будет. Ты скоро пойдешь до тупика. Но строй свою жизнь на вечной духовной ценности. Строй свою жизнь на слово живого Бога. Строй свою жизнь на ценности. Я помню, что моя жена мне рассказывала. Она вечно замуж 21 год. Но до этого она училась. Она закончила школу, когда ей было 15 лет, или 13 лет. Она очень хорошо училась. И у нее была возможность учиться дома. И когда она уже выросла, обычно девушка, она уже здесь, нету родителей, вы знаете, нету, она учится здесь в университете, и нету никого. И очень много иностранцев, девушки. Они дружат с богатыми дипломатами. Эти дипломаты женаты, но они просто занимаются прелюбодеянием. Все девушки, которые вместе с ней, и они тебе ей предлагали. Ты что, потом ты выйдешь замуж, когда ты закончишь, но ты как ты выживешь? Нету родителей, нету никого, ты студентка. Ты хорошо выглядишь. Но дружишь с кем-то. Она была христианка. Она говорит, но я знаю, что это неправильно. Слово Божье говорит. И Бог видел ее верность. И Бог ее наградил. Я верю, что я неплохой муж. И это еще мало сравнение с той, что будет. Если бы она смотрела на видео, как ей было одиноко в это время, если бы она смотрела, как нету родителей рядом, если бы она смотрела на видео, на время, все видимое время. Она не знала, как Бог это будет делать. Она знала, что Бог верен, обещавшись. Стройте вашу жизнь на это слово. Стройте вашу жизнь на то, что Бог говорит. Ибо Он во всем всегда прав. Оплот потерял все. Даже свою жену потерял и своих детей, но своих родственников. Потому что он когда-то принял решение, основано на то, что свои уши видит. Теперь, давайте посмотрим то, что случилось с Авраамом. Когда ты принимаешь решение уступать другому, когда ты принимаешь решение смирить себя и свою плоть, и свою гордыню, Бог не забывает тебя. Библия говорит, ты примешь благодать. Библия говорит, что смиренному Бог дает благодать. Каким же образом Бог дал Аврааму благодать? Да посмотрите, пожалуйста, другое место Писания. Здесь 13 главу, 14 стих. И сказал, после того, как Лот уже отделился, после того, как Лот уже собрал все богатство, и сказал Господь Аврааму, после того, как Лот отделился от него, возведи очи твои.
Ludzie тебя смотреть на то, что Бог смотрит. Лучше тебя видеть на то, что Бог видит. В это время уже не была возможность, вроде бы все хорошие земли уже были собраны лотом. Но Бог видел что-то, которое ни Авраам, ни Лот не видел. Там, где не было возможности пасти овец, там, где не было возможности хорошее поле, там, где не было пашетя, Бог знал, что где-то там скрывается пашетя, там где-то скрывается хорошая почва, где-то там скрывается невидимое. Но Бог это видел для Авраама, и Бог сказал: Авраам, теперь открой свои глаза и смотри. И он открыл глаза и видел. Вау! Господи, я же это не видел, я же специалист. Поэтому тебе надо видеть то, что Бог видит. Тебе надо смотреть, как Бог смотрит. Очень многие вещи нам непонятно, почему Бог говорит нам не делать. Нам непонятно. Вроде бы ничего страшного. Все позволительно, но не все полезно. Выгодно слушаться Господу. Прибыльно слушаться Господу. Он прав всегда и во всем. Он всегда будет прав. И он сказал ему, Аврааму, теперь же, возведи свои очи из места, на котором ты теперь, посмотри кверху, и к югу, и к востоку, и к западу. Теперь давайте посмотрим что-то. Когда Лот ушел, 11 стих, и избрал себя Лот всю окрестность иудейскую, и двинулся Лот к востоку, и отделились они друг от друга. Лот видел только восток. Но я вам скажу, что Бог видел. Так, значит, 14 стих. Сказал ему: возведи очи твои, после того, как Лот отделился, возведи очи твои с места, на котором ты теперь посмотрел северу. Скажите: один, северу один, к югу 2, к востоку 3, к западу. Со всех сторон была хорошая земля. Со всех сторон была хорошая почва. Со всех... Он потерял только восток. Бог ему дал зато север, юг, восток и запад. Но Лот видит только восток. Он думал, что это очень мало. Сравнение тем, что Бог уже тебя дать. То, что ты видишь своими физическими глазами. Ты думаешь, что вау, это такая возможность. О, $1000. Это слишком мало. Сравнительно с тем, что Господь уже чтобы ты видел. Но когда ты будешь смотреть не своими глазами, когда Господь тебе скажет: теперь подними голову, когда ты будешь смотреть, тогда ты увидишь, что не только восток есть, но еще есть восток. Но помимо востока еще есть запад. И после запада он говорит: смотри еще дальше. О, еще север есть. Нет, еще не все. Смотри еще сзади. О, еще юг! Везде благословение. Это то, что Бог делает. Поэтому, дорогие мои, научись смотреть не на видимое, но на невидимое. Потому что Бог смотрит не как мы смотрим. Аминь. И помимо того, что все временно закончится, Библия говорит здесь, все невидимое, что вечное. И вы увидите, он получит больше, и он еще будет иметь вечное. Давайте я вам докажу это. 15 стих. Ибо всю землю, которую ты видишь, тебе дам я, и потомству твоему на веки. Почему? Потому что невидимое. Что? Вечное. Дорогие мои, выберите Божие. Выберите Божие.
Vebirite Boshi. Vebirite Gospel. You for vapor, blue shaving. You make it a pain. Ni review this period. Ni barotis ni scam. Zai meet if I can mister. Yes, if I'm scheduled, good group of parent cancer. Slavati the gospel. Yes, if I'm scheduled, good Katolika Buddhist mate Paluk said, hallelujah. Slavati the gospel. More important. More best parent. Best nigga over. Best love. Yes, if the best scheduled, would be reapparatu. Hallelujah. Slavati the gospel. Nyapaidu, Nyabudu Perita. Yebi se bi tebi akaju no umevai adej de pastor. Hallelujah. Na wa ya budu mitoka budu umevai budu to jira. Budu gatos